Посмотрим и протестируем 100 амперный регулятор оборотов бесщеточных моторов от Max Kago. Особенностью данного ESC является то, что он поддерживает батареи до 14S. Максимальное напряжение где-то 58 вольт. На нем сразу распаяно два конденсатора на 750 микрофарад и 80 вольт. Насколько я понимаю, они твердотельные. Длина такого устройства около 69 мм, ширина около 34 мм, ну и толщина около 24 мм. Вес составляет 71 грамм, а если прибавить к этому комплектный кабель подключения и 5 кусочков термоусадок, то общий вес составляет практически 76 грамм. Также в комплекте есть QR-код, по которому вы можете почитать инструкцию. Прошивка здесь AM32, и конфигурировать можно, если ESC подключен напрямую в полетник через AM32 конфигуратор, либо же за пару долларов докупить вот такой переходничок, который называется ESC Link, которым он будет подключаться в сигнальный разъем, ну и дальше к компьютеру, и также вы сможете отконфигурировать все это. Прошивка AM32 позволяет использовать данное устройство не только на тяжелых дронах, и также дронах самолетного типа, но и на всяческих наземных устройствах, типа как радиоуправляемые машинки, а также маленькие радиоуправляемые лодки. С одной стороны находятся фазные площадки, к которым подпаивается собственно мотор. С другой стороны контактная площадка плюс питание, минус питание, сигнальная земля, то есть минус сигнальный, сам сигнал управления, который может быть либо PWM, либо D-Shot, ну и выходной сигнал телеметрии. Хотя и на картинках в инструкции указано, что крепиться это к лучу дрона может таким образом, то есть стяжка находится сверху, но все-таки я думаю, лучше крепить вот таким образом, поскольку если дрон не одноразовый, то конденсаторы не будут касаться самого корпуса и не протрутся со временем. Так, ну распаял я тут это все дело, как-то так вышло. И сейчас проверим, все ли работает. Как слышно, все проинициализировалось. Подключим к компьютеру и подкорректируем значение KV в настройках прошивки, поскольку это влияет на запуск мотора, ну а также правильность показаний телеметрии. Чуть подснижу значение ПВМ до 24 кГц, поскольку для относительно больших моторов это более оптимально. Протестировал я данный регулятор, все нормально пережило. Конечно, не было у меня мотора, которым можно сильно нагрузить его. Мотор 3215, который у меня был, максимально нагрузил его на 72 ампера. Понятное дело, что при 100 амперном ESC эта нагрузка ни о чем, но в целом все отлично работает. Ссылки, как обычно, в комментариях. Мира, добра и всего хорошего.